Все, мы вытянули и засунули заново. Давайте попробуем. 4, 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 6, 4, 7, 4, 8, 4, 9, 4, 10, 4, 11, 4, 12, 4, 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 5, 7, раз, 5, 2, 3, 8, 4, 5, 9, 5, 5 вышел 10, зайчик 5, 11, погулять. 5, 12, 5, 13, 5, 14. Там просто идет очень большая задержка, я так понимаю. Вступное слово премьер-министра Украины Дениса Шмигаля під час засідання Кабінету міністрів.